Привет, ребята, с вами Дима и Гриша. Сегодня мы вам расскажем одну мистическую историю. Один раз мы сидели одни дома. Свет был, так что нам было не так страшно. Мы были у Димы. У меня пострашнее дома. Мы играли в Лего. Нет, не выключай свет. Мы играли в Лего. Да, включай. Все. Собирали пазл. Поиграли и посмотрели телевизор. Но вдруг в телевизоре появилась какая-то странная телеграмма. Потом кто-то приближался к двери. Мы закрыли ее. Но и зря. Это было неспроста. Какое-то чудовище с красно-белым. Нет, иди туда. Не выключай свет только, ладно? Какое-то чудовище с красными синими глазами приближаясь ко мне. И к нам. Я подошел, точно уже. Оттолкнул его отсюда. Стучал его рогаткой. Не успела заснять его лицо, он ушел. Все, иди. Нет, давай иди сюда. Дима пошел за ним, я сказал, давай иди сюда. Давай иди сюда. Нет, я говорю. Он также сказал. Я помогал. Потом позвонил. Стало легче. Они сказали, что уже скоро придут. Мы облегчились, включили Майнкрафт. Начали играть с другими игроками. Так и закончилась наша история. А теперь давай. Он так сказал. Ему сказала, теперь давай. И дальше мы не хотим вам слушать. Ошибку снимал. Операторы Гриша и Дима создали Гриша и Дима на канале ТВ Гриша ТВ.